Это место знакомо многим волжанам. Ежегодно узами брака здесь соединяется более полутора тысяч пар. Под марш Мендельсона в зал регистрации мечтают войти, наверное, все влюбленные. Но сегодня мы адресуем свои поздравления не молодоженам, а сотрудникам ЗАГС, которые отмечают свой профессиональный праздник. У большинства из нас ЗАГС ассоциируется именно с созданием новых семей, хотя регистрация браков составляет лишь 20% работы. На самом же деле отделы записи актов гражданского состояния выполняют еще очень много функций. Человек родился, на него составляется актовая запись. Человек вступил в брак, на него составляется актовая запись. Также расторжение брака, усыновление, установление отцовства, перемена имени, выдача повторных документов, ну, к сожалению, смерть тоже регистрируется в ЗАГСе. Поэтому функции ЗАГСа очень многогранны, и работы здесь, поверьте, очень много. Весь этот объем работ в ЗАГСе номер два выполняет совсем небольшой коллектив из семи человек. Мы попросили начальника отдела Елену Алексееву устроить для нас познавательную экскурсию. Главное сокровище любого ЗАГСа – архив. Все регистрационные записи хранятся здесь сто лет. И именно сюда граждане обращаются с запросами о праве собственности и наследовании, об оформлении пенсий и пособий. А в этом отделе, можно сказать, вершатся судьбы молодоженов. Откроем секрет, что штампы в паспорте ставятся еще за два дня до регистрации. Так что дороги назад у жениха и невесты уже нет. Проводят ЗАГСТы золотые и серебряные свадьбы. Кстати, некоторые пары отмечают и другие круглые даты счастливой совместной жизни. Иногда обращаются сами, скажем так, супружеские пары, которые прожили 5-10 лет. А почему бы нет? А почему бы не сделать себе еще один такой праздник? Совсем недавно праздник здесь стали устраивать и для самых маленьких гостей. В ЗАГСе в день регистрации новорожденного теперь проводят торжественный обряд именно речения. Для этого события даже пишутся специальные сценарии. Однако вернемся к обряду бракосочетания. Мы рады вас приветствовать сегодня в нашем ЗАГСе. Сегодня у вас знаменательный и торжественный день. Сегодня рождается ваша семья. Главный человек на свадьбе, помимо молодых, конечно, ⁇ регистратор. Речь регистратора и проведение церемонии ⁇ это очень важный момент вообще в этом обряде, потому что в нем заложено все, и эмоции регистратора, его душа. И обращаясь к молодым, он переживает, как будто бы он женит своих собственных детей. Поэтому работает регистратором, как правило, человек, способный не только произнести эмоциональную речь на церемонии, но и сохранить при этом самообладание и не расплакаться вместе с молодоженами и их родителями. Ведь эти важные слова запоминаются на всю жизнь. Уважаемые жених и невеста, я приглашаю вас на торжественную церемонию бракосочетания. Елена Яшина, Николай Жуков, телекомпания Статус.